У нашому, у нашому родинному колі у гімназії. Ви знаєте, діти, я дивлюся на ваші щасливі, безтурботні оченята і радію тому, що вони у вас безтурботні і щасливі, мабуть, тому що над нами мирне небо, безхмарне небо, що ваше щасливе дитинство. А це все від того, що хтось 66 років тому назад. І ми їм сьогодні завдячуємо, завдячуємо тим, хто поліг, завдячуємо тим, хто сьогодні серед нас. І, мабуть, в кожного в подумках є такі слова, ніхто не забуде, ніщо не забуде. Ми не маємо права забути, ми не можемо забути той подвиг, той радний подвиг, яке було покладено в ваше щасливе, заради вашого щасливого майбутність. І ми з теплотою, з радістю зустрічаємо живу історію, нашу е, незрівнянну, красиву, молоду душою, нашу пустової Євгенію Лаврентіївну. Вона дуже цікавий розповідач, дуже цікаво розказує про свої воєнні роки. Якщо у вас виникнуть діти питання, задавайте після розповіді Євгенія Лаврін. Дорогие дети, нам, фронтовикам, рассказывать вам о войне, о ее переживших ужасах тяжело и больно. И все же мы должны рассказывать, ибо подрастающие в вы поколение выйдет наша смена. Должны знать, какой дорогой ценой нам, советским людям, достался светлый и радостный день победы. 22 июня 1941 года... Фашистская Германия в варварски напала на нашу родину. Началась Великая Отечественная война. Война самая жестокая и самая кровопролитная из всех войн, когда-либо пережитых нашим народов. Но прежде чем напасть на Советский Союз, Гитлер подписал договор о нападении. Это был договор обман. Гитлер надеялся, что его варварские войска на несколько месяцев окупили весь Советский Союз. Но он слишком ошибся. Война длилась 1418 дней и ночей, и наш народ победил, потому что был все лучший героин, и дружба народа. Меня, как человека, война застала в городе Одессе. Город Одесса с трех дней войны был прифронтовым городом и подвергался страшным войнам. Как медработника, 29 июня 1941 года на седьмой день войны меня по мобилизации призвали в ряды действующей армии и направили на юго-западный фронт 25-ю Чапалинскую дивизию 47-й медико-санитарный батальон, которые в то время находились в городе Ленин на границе с Румынией. В свой первый отпуск я так и не пошла. И юность мы оборачивала война. Война что только первые месяцы, а медики нашего Мессамбад уже многое пережили. Свою й Мессамбад, которым я служила, это была большая, дружная, боевая, фронтовая семья, с которой мне пришлось пройти длинные и тяжкие фронтовые дамы. Одно слово граница. Казалось, сердце не выдержит смотреть на такое страшное кровопролитие, Ежедневно наши войска погибали по несколько фашистских татар. Поступая под границу с Болианой, мы сохраняли жизнь ранеными до города Одессы. 73 дня 25-я Чапаевская дивизия обороняла город Одессу. 73 дня медики нашего Весомбарта спасали жизнь раненых. Врачам и ведь создам, работавшим операционных во время банйовых, на голову паяла штукатурка и з розбитих окон. Спасибо. 15 октября по приказу виход верховного главного по Вся обороняющая армия, 25-я дивизия и 47-й медсанбат были эвакуированы на Крымский полуостров, в город Севастополь. По прибытии в город Севастополь наш медсанбат был направлен, как говорят, на передний край, под перекоп. В невероятно тяжелых в полевых условиях, под постоянным обстрелом, медики нашего медсанбата принимали раненых, оказывали квалифицированную помощь и отправляли в телеведение Наш Минсамбат был расположен в районе Карасубазар. Это был район госпиталя. В повседневной нашей жизни Минсамбата были тяжкие ситуации. Не успели развернуть медсамбат на одном месте, как поступал приказ свернуть имущество и перелепить на другое место. В декабре месяце 1941 -го года наш медсамбат был расположен в Инкерманских штольнях под Севастополем. Инкерманские штольни – эти немые свидетели. Сколько видели они человеческого горя, страданий, кровь, слез и смертей. 1 марта наш медсамбат снова вышел по любви условия. Я работала с хирургом Дитеревой Просковьей Макариной. К нам в операционную поступали раненые, у которых на поле боя попала в рану анаэробная инфекция. При наличии этой инфекции в ране начинается омертвление мышц, сосудов, а и целой конечности. И для того, чтобы спасти жизнь раненым, надо было ампутировать, отрезать руки и вину. На Кринский полуостров в городе Севастополь сугубо по мору доставляли оружие, продукты и медикаменты. Фашисты страшно бомбили наши корабли. И мы с каждым днем ощущали недостачу медикаментов. тяжело ранее нам нужна была кровь. Проявляя румяный, благородный поступок спасения раненых, все наши медики стали безвозмездными донорами. Медики 47-го месяца мваты выполняя боевую работу, по 16 часов стоять в операционного стола. Медики 47-го медсамбата, как и все медики фронтовики, вложили свою маленькую лету в светлый и радостный день победы. Не здорово, есть такие слова. Низко вам поклониться хочу, людям в белых халатах. С каждым днем мы ощущали это недостачу. Вильгельмский головорец генерал Манштейн, который командовал под, Севастополем, рвался к стенам Севастополя. Расстояние между фронтом и телом было 13-17 километров. На гору Севастополь и его боевые порядки фашисты ежедневно сбрасывали тысячи крупнокалиберных снарядов и бомб. Вот двое самолетов и разрывов бомб в руки Казалось, уже нет такого места, куда не упал бы снаряд или бомба. Говорил все, что не еще говорить. Эвакуировать раненых, как говорится, с каждым днем нам становилось труднее. Он это такой случай. Подъехали санитарные автобусы. Мы начали выносить раненых на посадку. Мы водить, выносить. В это время налетели фашистские самолеты и начали нас бомбить и обращаем внимание на красные стены автобуса и людей в белых халатах. Шел тяжкий, огненный кровопролитный май месяц. Нас, наш мессамбат был снова расположен в германских штуре. Вывозить трупы в братские могилы было просто невозможно. эти трупы слаживали просто во дворе штуре, это была открыта братская могила. Сердце не выдержало смотреть на эти почерневшие и разложившиеся тела, над которыми стали роились мухи и рвались снаряды. Это были наши дорогие, боевые, боевые товарищи, отдавшие за нашу родину, самое дорогое для тебя свою жизнь. И, что не венгерманский, по трубам подавали воду, воздух, и электричество. Ни на одном фронте Гитлер не применял такое грозное оружие, как на город Севастополь. 800 миллиметровая пушка Дора, с которой было выпущено 48 снарядов. И только 5 снарядов попали в цель. Вот один из этих снарядов попал в входа, входа, в ходов, входа в штольни. Все было повреждено. Задыхаясь без воздуха и воды, при керосиновых лампах медики нашего миссамбата показывали помощь. На иссякающим кровью Севастополем петля блокали и плю, и ту же 26 июля по приказу Верховного командования Приморской армии, мы считались Приморской армией, наш медсамбат свернул имущество и вместе с ранеными на автобусах отправились на мыс Херсонес, Камешов в бухту. По пути на мыс Херсонес, Камешов в бухту, мы попали, как говорят, под страшный артиллерийский обстрел и вынуждены были укрыться на 35-й набережной батареи. Нам, когда поступали раненые, всегда благодарили 35 батарею, вот благодаря этим ребятам, они отбивали хорошо воздушные атаки. Но я, как человек некомпетентный, ну, думаю, а вот на берегу набережной стоит батарея, а вот ящики с снарядами и обслуживающий персонал. Нет, дорогие дети, 35 набережная батарея – это настоящая подземная крепость со своим боевым скажем, оружием, радиостанцией, электростанцией, операционной и воспитательной части. Здесь нам пришлось задержаться около трех дней. Нельзя было выезжать. Вы представляете, мы так с автобусом заезжали туда, я же говорю, как это было по стране. Хорошего бурта. Как густо она была понята кровью, усилена ранеными и трупами, Третий кошмарный июльский, июльский июль -го года. У причала в пути собралась вся обороняющая армия Севастополя. 80 тысяч человек, солдат и офицеров. Воспиталя, жители Севастополя, и надежду ждали корабли. 2 июля в Севастополь пришел последний лайнер Ташкент. И в эту ночь эвакуироваться нам не посчастливо. Мы находились добыли были прижаты к морю и находились под шквалом вражеского огня. Враг сконцентрировал все свои огневые силы на этот крохотный клочок земли. На утро обстрел бухты прекратился. И мы увидели, что в бухте идут фашистские танки с черными крестами на броне и колона мотоциклистов. Видели это наши офицеры,